называется настроение. Я вам предлагаю поиграть в игру, которая называется настроение. Посмотрите на эту фигурку человека. Как вы думаете, какое может быть настроение у человека? Веселое. Веселое. Грустное. Грустное. Печальное. Оно может быть разным, да? Сегодня мы остановимся на веселом и на грустном. А теперь поменяем правила игры. Мы уберем фигурку человека, вместо нее поставим изображение домика. И мы с вами сейчас перенесем наше настроение человека на то. Как вы думаете, когда у человека может быть, у домика может быть вот такое настроение? Когда кто-то в нем живет. Когда в нем живут люди, которые, наверное, радуют этот дом, правда? Еще какое хорошее настроение. Когда на окошках зацвели цветы, может быть дом обрадоваться? Может? Да. Да. А когда вот такое настроение дома? Никого нет. Одиноко дома, да, может? Конечно. А как вы думаете, как назвать одним словом наш общий дом, где живут растения, животные, люди? Природа. Это дом природа, конечно. Дети, вот если верить сказкам, то в каждом доме живет очень интересное существо, домовой. Слышали о таком? Да. А как вы думаете, он добрый или злой? Добрый. Добрый. Домовой – это хранитель семейного очага, тепла и уюта в доме. И сегодня я вам предлагаю превратиться в настоящих домовят. Итак, встаем, ребята! Превращаем всех ребят в милых домовят. Ну что, домовята, наш дом природа – это 4 стихии. Я их изобразила на схемах. Угадайте, что здесь изображено? Какая стихия? Вода. Вода. Я ее прикреплю на наш глобус, там, где вода. Это стихия земля, ты прав. Там, где суша, а суша у нас каким цветом на глобусе изображается? Оранжевым или зеленым? Да, вот сюда прикреплю. Отлично. Это стихия Огонь. огонь. Там, где много вулканов, мы сейчас ее вот сюда поселим. А это стихия воздуха. Ну, прикреплю ее вот сюда сверху, как воздушная оболочка нашего земного шара. А сейчас мы с вами играем в игру 4 стихии. Я возьму мяч, он нам будет помогать. Бросаю вам мяч, называю стихию, а вы называете обитателя этой стихии, животное, которое там живет. А если я назову огонь, вы что будете делать? Вы будете называть животное? Живет кто-то в огне? Нет. Нет, мы будем вот так оборачиваться вокруг себя и возвращать мяч. Попробуем поиграть? Да. Итак, вода. Дельфин. Отлично. Воздух. Орел. Хорошо. Огонь. Отлично, молодцы. Ну что, мои дорогие домовята, мы с вами отправимся в первую стихию наводить, там порядок. А название этой стихии попробуйте угадать сами. Присаживайтесь, пожалуйста, за столом. На карточках зашифровано название стихии. Ваша задача расставить буквы по порядку и угадать название стихии. Записывать буквы будем в нижнем ряду. Берите карандаши и приступайте к расшифровке названия стихии. Итак, первая буква появляется. От цифры какой первая буква у нас будет? П. От цифры 1, правда? Цифры у нас идут по порядку, по числовому ряду. Итак, попробуем прочитать. Какая стихия у нас получилась? Вода. Вода. У тебя какая? Вода. Вода. Итак, сдавайте мне, пожалуйста, свои листочки, карандашики ставим в стаканчик, листочки мне в ладошку. Итак, я вас приглашаю, молодец, успела. Я вас приглашаю к стихии воды. Это модель пруда. В пруду живет... В пруду живет лягушка. Лягушка очень необычное существо. Она может жить и в воде, и на земле. А теперь представьте, что этот маленький лягушонок присел вам на ладошку.
Почувствуйте, какая у них мягкая, нежная, приятная кожица. А теперь давайте аккуратно, чтобы кожицу не повредить, погладим лягушат обеими ручками. Сначала большим пальчиком, теперь указательным пальчиком, теперь средним пальчиком, безымянным пальчиком, мизинчиком. А теперь лягушечку нужно опустить обратно в воду, а то у нее кожа пересохнет. Давайте опустим. Опа! Прыгнула наша лягушка. Хорошо лягушонку жилось в своем пруду, пока люди не построили около пруда новые дома. Посмотрите на картинку на страничке 9. Скажите, ребята, что случилось с прудом? Зачеркиваем. Что здесь нарядили, как вы думаете? Зачеркиваем. Так, хорошо, еще одной чертой зачеркнули. Машина-то, она может повредить состоянию пруда или нет? Как вы считаете? Да. Дело в том, что люди, которые моют машину прямо в пруду, они, оказывается, очень наносят большой вред этим. Машины-то есть машинное масло, бензин. Правда, дети? И мы сейчас с вами проверим, как может повредить все эти вредные вещества в воде в пруду. Давайте поставим карандашики, стаканчик. Я вас приглашаю сейчас в лабораторию. Итак, перед вами стаканчики с водой. Возьмите, пожалуйста, пипетки. Лиза, скорее, бери пипеточку. Наберите в пипетку масло. Опускаем, зажимаем сначала пипетку, опускаем масло, а теперь тихонечко отпускаем пипетку и капните масло прямо в воду. Возьмите стаканчики в руки и посмотрите, что произошло с маслом. Исчезло, вы думаете? А сверху посмотрим. Масло растворилось в воде? Пузыри, лучше сказать не пузыри, а капельки масла плавают где? На воде, на поверхности воды. Вы знаете, дети, вот эти капельки масла, поставьте стаканчики, очень затрудняют прохождение воздуха в воду, там, где живут и наши лягушата, и другие обитатели пруда. Невозможно жить животным в такой воде. Что мы с вами посоветуем людям, которые приходят отдыхать в пруду? Будем машину мыть в пруду? Нет. Будем бросать вот все предметы, которые засоряют пруд? Нет, конечно, это очень вредно. Ребята, я думаю, что наш лягушонок очень довольны, что вы очистили сегодня пруд, и ему теперь будет очень хорошо жить в этой чистой, хорошей воде. Наши веселые домовой праздничною ночью расшалился чересчур, разгулялся очень, он запрыгал до небес, с неба звезды цапал, а потом закопал, как мишка косолапый. Присаживайтесь на свои стульчики. А сейчас, ребята, я вас приглашаю в стихию огня. Внимание на экран, пожалуйста. Что изображено на картинке? Огонь. Какой огонь? Где его развели? В лесу. В лесу. Как другими словами можно назвать такой огонь? Костер. Костер, конечно. Для чего туристы разводят в лесу костер? Зачем? Может, не нужно разводить? Чтобы тепло, чтобы погреться. Еще зачем? Чтобы пищу приготовить. Конечно. Следующая картинка, посмотрите внимательно. Что здесь изображено? Олимпийский огонь. Это символ Олимпиады, правда, дети? Начинается Олимпиада, огонь зажигают, заканчивается, он потухает на время, а потом снова его зажигают на следующей Олимпиаде. Так, а теперь посмотрим на следующую картинку. Что вы видите, дети? Пожар. Это лесной пожар. Это настоящая беда для растений, для животных, для всех обитателей леса. Скажите, пожалуйста, дети, а как не допустить, чтобы
огонь превратился в опасный. Никак не допустим. Вот пришли мы с вами, пришли туристы в лес, развели костер. Когда они уходят со своей поляны, как вы думаете, что они должны сделать, чтобы не важно пожарить? Обязательно потушить огонь, да? Да, брать за собой место. Конечно, стихия огня очень опасная и коварная. И нам важно не допустить, чтобы полезный огонь стал опасным. Нужно быть очень осторожными. Скажите, а какая служба занимается тушением пожара? Кто нам может помочь в этой ситуации? Служба пожарников. А номер телефона не подскажете? Как туда позвонить? 01. А вот это что за номер телефона? Полиция. Это телефон полиции. А это? 03, это Скорая помощь. Я вам предлагаю спеть песню о службах, которые могут помочь нам в беде. Подсказывайте, пожалуйста, мне номера телефонов. Если вдруг с тобой произошла беда, если дома появился сильный дым, не пугайся и не бойся никогда. Набери на телефоне 01, молодцы, и скажи поскорей, полный адрес свой объясни поскорей, что стряслось с тобой, и скажи поскорей, полный адрес свой объясни поскорей, что стряслось с тобой, что стряслось с тобой, что стряслось с тобой. Что, друзья-домовята, мы с вами побывали в нескольких стихиях, полетел, ничего не страшного. Побывали в нескольких стихиях и попробовали навести там порядок. Как вы думаете, настроение нашего дома сегодня улучшилось? Да. Конечно. Пора превращаться обратно из домовят в милых ребят. Итак, ребята, превращаю домовят в дорогих ребят. Но помните, дети, что люди всегда в ответе за настроение нашего дома природы.